Добрый вечер, мы очень рады вас видеть. Спасибо большое, что пришли. Le premier prix du Courrier de Russie, le plus important bien sûr, puisque c'est le prix de l'écrivain, le premier prix du Courrier de Russie à Гузель Якина. Моя книга называется «Зулейха открывает глаза», и она посвящена жизни одной из 6 миллионов людей, которые жили, провели очень большой кусок жизни на спецпоселении. Спасибо большое. Для меня большая радость и честь быть здесь и получить эту награду. Для меня это тем более приятно, что самый первый перевод из моей книги «Зулейха открывает глаза» был сделан именно в издании «Le Courrier de Russie». Это был маленький отрывок, вышедший летом прошлого года в издании. Le deuxième prix du Courrier de Russie, celui-là est particulièrement cher à nos cœurs, puisque c'est le prix du journaliste. У нас много молодежи, стажеров, у нас существует летняя школа, медиаполигоны, и мы каждый раз в разных регионах собираем много молодежи, чтобы вместе делать большие репортажи. Maintenant, un prix qui est aussi très cher à nos cœurs, qui est le prix de l'artiste. Alors, nous avons décoré Semyon, qui est balayeur dans une école à Ijevsk et par ailleurs peintre sur neige. Ça me paraît une bonne leçon d'humilité de peindre sur la neige. Очень хорошо, конечно, когда снег выпадает, и дети радуются. И, конечно, хочется, как на белом листе, хочется как карандашом нарисовать. Мысли сразу, конечно, не приходят, но вроде бы стараются что-нибудь изобразить, но чтобы было нормально, чтобы детям понравилось. Simeon Bokarin, alors faut pas qu'il s'inquiète, il y a une bicyclette, comme dirait mon père, qui va le poursuivre. C'est un prix dont le parrain est Vélo Electra, il pourra donc rentrer à Ijevsk en bicyclette. Bonjour, madame, je monsieur, mon ami à droite, mon ami à gauche, vive la compagnie. Здоровья, счастья и удачи вам. Спасибо большое, и вам тоже. Voilà. Bravo. Bravo. Le prochain prix, qui est le prix du réalisateur. Alors, Yuri Bykov est un véritable réalisateur, parce qu'il regarde son téléphone quand on lui remet un prix. Et on l'a appelé tout à l'heure à 6 h, et il nous a dit le prix, mais quel prix? Mais ah bon, je reçois un prix ce soir. Heureusement, il est arrivé il y a quelques minutes. Неужели ты не понимаешь, что мы живем как свиньи и дохнем как свиньи, только потому, что мы друг другу никто? Конечно, когда я снимаю свои картины, я обращаюсь к проблематике той социальной действительности, в которой я родился и вырос. Я давно не получал призы лично, тем более велосипеды. Не знаю, что сказать. Je voudrais acheter un pantalon. Плывать камси камса, сава бьян, сава маль. Блин, точно, я француз. Но с другой стороны, я в рабочей форме. Вот велосипед. Сейчас отправлю водителя домой и все. И поедем на пару с художником. Maintenant, le prix de l'humanitaire. Alors, je ferai une citation ce soir, citation de Goethe que vous connaissez tous, qui est « Le génie, c'est de durer ». Alain Bouanet, depuis 1980, travaille dans l'humanitaire. Nous sommes en 2016. Ça fait donc, je crois, 36 ans qu'il s'est engagé dans l'humanitaire. Je crois que la non-assistance à personne en danger est un crime, en tout cas doit être banni, et que quoi qu'il se passe, dans les guerres, dans les catastrophes naturelles, on doit pouvoir toujours secourir les gens qui sont en danger de mort sans ces secours. Je voudrais vous remercier parce que ce soir, grâce à vous, je me sens un peu russe. Et vous savez que la France a une relation historique spécifique avec la Russie, que nous avons toujours porté dans notre cœur, et que comme le général de Gaulle, malgré les aléas de votre histoire, nous avons toujours pensé avant tout à la Russie. Nous allons maintenant remettre les prix d'honneur. Les prix d'honneur, c'est l'équivalent de la Palme d'Or ou de l'Ours d'Or. Ce sont des gens dont nous voulions honorer le travail, mais dont nous voulions aussi honorer le courage. Весь мир практически начал разрушаться, и начиналась всемирная миграция после развала Союза.
таджики тоже оказались на территории России, я поняла, что не время заниматься наукой, а время заниматься помощью тем, кто не вписался, в том числе и международные нормы, которые определяли статус беженца. Мы хотим, чтобы вот этот длинный нос, за которым стоит огромная душа гуманизма, как у вас, чтобы мы помнили, что человек, который нуждается в помощи, должен ее получить. Спасибо вам огромное. Voilà, le deuxième prix d'honneur est donné à une femme, Sevi Novruzova, qui œuvre au Daghestan. Alors là, les menaces sont beaucoup plus précises. Elles sont quotidiennes, elle se déplace avec une armée de gardes du corps. Ce soir, heureusement, à Moscou, elle n'en a qu'un. Et elle lutte tous les jours pour tenter de dissuader des candidats au djihad, hommes et femmes, au Daghestan. Мы не занимаемся конкретно теми, кто уехал в Сирию. Мы занимаемся профилактикой экстремизма. То есть мы предотвращаем уход молодежи либо в банд-подполье, либо тех, кто собирается, как вы говорите, уехать в Сирию. Здравствуйте. Хочу поблагодарить всех, кто нас сегодня сюда пригласил. И я не думала, что окажусь сегодня в Москве, это еще недели 2 назад, да? Но хочу поблагодарить всех дербенцев, которые помогают мне в этой работе. И, естественно, в первую очередь моих близких и друзей, которые всегда со мной рядом и здесь сегодня меня сопровождают. Спасибо вам всем, что вы с нами всегда. Merci, bonsoir.